Каждое утро для сотрудников национальной телерадиокомпании начинается с неожиданной полосы препятствий. Вот здесь пройти крайне сложно, особенно если ты девушка на каблуках. Плитка сошла на нет, и теперь это место просто легче обойти стороной. Так что шутки шутками, а нынешнее состояние одной из центральной аллеи никого не радует. Спустя 10 лет, то ли из-за холодной зимы, то ли из-за обильных осадков, брусчатка пошла волнами, стала крошиться и местами проваливаться. Особенно, когда дороги скользкие, постоянно спотыкаешься. Сами можете видеть состояние этих плиток. Вот, хотелось бы, конечно, чтобы это разрешилось. Специалисты столичного ЖКХ объясняют, за чистоту и порядок прилегающей территории должны отвечать сами предприниматели. Однако, не дожидаясь их помощи, начали работы. Сейчас проводят обрезку деревьев, подметают дорожки и убирают мусор. В ближайшее время здесь будут проводиться много работ по реконструкции всех этих памятников, по реконструкции всех вот этих клумб, которые сидят. Мы вообще предлагали убрать эту клумбу и сделать какой-нибудь круг и совместно с зеленхозом посадить цветы, что-нибудь такое красивое, чтобы было видно и было красиво. Заменят также старые фонари, обновят и лавочки. Аллея спортивной славы была заложена, чтобы увековечить имена великих спортсменов и прославить их успехи. Поэтому должное внимание обещают уделить и именным табличкам чемпионов. У каждого спортсмена свой отпечаток, который оставлен. По поручению главы города Магаз все эти плиты будут отреставрированы. То есть мы хотим их поднять хотя бы на сантиметров 30 выше, чтобы они стояли чуть выше. И все эти плиты будут заново отреставрированы. Для того, чтобы все вот наши жители видели, кто приезжал к нам в город. Это олимпийские чемпионы. Тут есть много чемпионов, которые посещали и оставляли специально свой отпечаток. Видят действительно все. Аллея спортивной славы находится в самом центре столицы. Здесь часто гуляют жители и гости нашей республики. Рядом находятся социально значимые объекты, а значит поток людей, проходящий по этим местам, не маленький. Аллейка, если честно, красиво сделана, очень хорошо обуставлено, памятники, скамеечки теплые, все дела. Единственное, что перестали смотреть за этим всем, и состояние всего ухудшилось, мусор. Вот. За мусорками теми же не смотрят. Те же скамейки перестали работать. Если бы чуть-чуть уделяли этому времени, то было бы очень хорошо. На самом деле очень благоприятная аллея, очень хорошая, приятно гулять на самом деле. Из всей Ингушетии самая облагороженная, самая приятная улица. В общем, сколько людей, столько и мнений. Работы продолжатся, а это значит, в скором времени аллея вновь станет комфортной для прогулок, чем принесет радость жителям и гостям Магаса. Хава Гагиева, Мулат Гирия Хельгов, Магас 24.